Благовещенка расплатилась за коммунальные платежи телевизором, ноутбуком и микроволновкой. Накануне судебные приставы за долги арестовали имущество у жительницы областного центра. Общая сумма задолженности более 500 тысяч рублей. Если ее не погасят, женщина рискует остаться на улице. Эта квартира досталась нескольким собственникам в наследство. По наследству пришли и коммунальные долги. Они копятся уже более 10 лет. Судебные приставы арестовали имущество, а через 10 дней бытовую технику конфискуют. Не исключено, что в дальнейшем приставы еще раз вернутся по этому адресу. На этот раз описывают саму квартиру. Вы же не платите ничего. Почему? Ну, вы обычно... говорит, и у наследников, у нескольких из наследников есть другие жилые помещения в собственности. То есть на стадии исполнительного производства, в принципе, в принципе, пристав может наложить олес на долю и в дальнейшем ее реализовать. Мы предупреждаем, опять же, также собственников, что в случае ненадлежащего исполнения обязательства по оплате предоставленных коммунальных услуг, возможно, они смогут и потерять свое жилое помещение.